Всем привет! Давно не было видео про то, как поживает мой Мишка. Ну, давайте расскажу. Те, кто впервые у меня на канале, у меня Кодиак 1.4 DSG, полный привод 2019 года. До рестайлинга, в общем. Что рассказать я хотел? Ну, в принципе, не так много, но и не так мало, да, произошло за это время. Пробег у меня сейчас 51 тысяча на одометре. Солнышко светит. 51 тысяча. То прошел я, на 45 получается. Цену не помню, но приложу. Да, вот цену вы видите. Ничего особенного, все как обычно. Была проблема опять с насекомыми. Летний сезон прошел, и под конец лета, соответственно, насекомые в фонарях задних опять появились. Но там уже на дилере сказали: о, окей, мы все знаем, все понимаем, без проблем сейчас все как обычно почистим, да. То есть мы в следующий раз, просто когда такая ситуация произойдет, я возьму с собой поролончик, губочку такая, знаете, упаковочная бывает, когда там какой-то товар покупаешь дорогостоящий, там есть такая губочка тоненькая. Вот ее туда сделаю, чтобы насекомые больше эти фонари не лазили. Из того, что еще сделал, по замене колодок у меня была как раз перед ТО. Еще нужно было 1000 ездить, наверное, 1002 можно было до ТО ездить. Неохота мне было ехать, конечно, и к официальному дилеру, и на замену колодок. У меня загорелся датчик, в общем, то, что пора менять колодки. Оказалось, там в передней правой колодке стоит датчик, просто стержень металлический, который прямо в колодке влит, вот в этой части, где она стачивается. И до определенного момента все нормально, как доходит до этого контакта, он стачивается, и он начинает быть проводником, и, соответственно, загорается табличка, что пора менять, индикация, что пора менять тормозные колодки. Соответственно, звоню на дилер, узнаю, сколько же они стоят. Во-первых, начну с того, что у меня дилер-то в 100 километрах от меня, поэтому ехать особо не хотелось в тот же день. И плюс-минус, когда у меня был момент, я им звонил, у них колодок не было, то у них времени не было. И, в общем, я решил, думаю, поменяю здесь. Во-первых, я узнал, сколько же на дилере. На дилере мне объявили цену за замену передних колодок 2600, за замену задних колодок 4100, что ли, 4200. Точно уже не помню, что 4 с копейками, да. И сами передние колодки, только передние колодки, мне объявили ценник 12 с копейками. Точных цен я уж не помню сейчас. 12 с чем-то только передние колодки, без задних. Оригинальные. Почему оригинальные? Потому что я люблю все оригинальное. Я звоню сюда, к нашим, кому я обычно обращаюсь. У меня знакомый есть в автозапчастях работает. Я говорю: сколько стоит, Артур, колодки? На что он мне отвечает: сейчас я найду переписку. Так, оригинальные. Он мне говорит, оригинальные будут стоить передние 7000. Представляете себе, да, практически в 2 раза. Задние 4800. То есть, не знаю, сколько же они стоили у дилера, не помню. В общем, тоже недешево, наверное, 1007 точно они за них попросили в тот момент. Я говорю: сколько будет доставляться до меня? Неделю. Я неделю, конечно, тоже побоялся кататься с этой табличкой, потому что, мало ли, кто знает, то есть я не знал, сколько же остается там. Оказывается, можно было кататься еще и до ТО без проблем. В общем, он привез мне аналог, сказал, что даже больше хвалит, чем оригинал. Как бы там ни было, ладно, думаю, пусть в этот раз будет не оригинал, там летом, в случае чего, опять заменю, если они будут плохо тормозить. Сейчас пока непонятно, потому что покрытие дорожное такое слабенькое, зима, лед, снег и все остальное, поэтому все время все равно, когда хочешь экстренно затормозить, работает АБС, и непонятно, насколько же хорошо и качественно работают эти колодки. В общем, купил я их, замену типа аналог, не знаю, как называется, HI какая-то -Q, как бренд непонятно, да, кто знает, напишет в комментариях. В общем, за передние колодки я заплатил 200, за задние 1350, в общем, как копейки обошлись, как на, я не знаю, на нашей Ладе, да, заменить. И сама замена в гараже, то есть тоже заехал в сервис, где я раньше свое
ВАЗ-2115 чинил в свое время, и они мне попросили за замену 1000 рублей. Единственное, что, ну, когда они заменили, они сказали, блин, что-то мы продешевили, надо было брать с тебя 1400, потому что мы не знали, что у тебя колодки надо будет разводить задние. Ну, я говорю, ладно, чтобы вам было не обидно, и мне приятно, 1200, вот вам, пожалуйста. Они мне заменили колодки без проблем. Суть в чем, что, оказывается, на автомобиле с электрическим, ну, электронным ручником нужно, чтобы заменить задние колодки, нужно подключить к OBD разъему компьютер и, соответственно, программно это все, то есть они зашли в программу, нажали кнопочку, и колодки развелись задние. Только после этого их можно было заменить. На дилере мне попросили только за замену задних колодок 4600, представьте себе. Только за замену задних колодок 4600, а за передние 2600 замену. Ну и, в общем, в этот раз я все это сделал сам. Ну как, съездил, купил, съездил, поменял в разные места. В итоге я заплатил за это все, ну, грубо говоря, там, сколько у меня колодки? Так, 200 и 1000, так. 3 450 и плюс 1200 замена была, да? Ну, в общем, грубо говоря, 5000 там с копейками я заплатил в сравнении с дилером, где я бы заплатил только за сами колодки 12 тысяч, да, только за передние колодки и за замену задних 4600, да, ну вот как бы такой разброс цен. Еще что столкнулся с тем, что дворники нельзя купить в магазине. Ну как, их купить-то можно, но только эти дворники не подойдут к этому автомобилю, как оказалось. Я этого не знал, то есть, но покупал, наверное, раз 5 разных дворников в разных магазинах, не подходит крепление. То есть я просто резиночку в старую вставлял, в свою, и все, резиночку менял. Но в этот раз я задался вопросом, надо купить, и, ну, которые уже подойдут, потому что эти уже все крепления у тех родных, у них уже все сломалось практически, ну, соответственно, износ большой уже, то, что вот это все работает там. И задался вопросом, сколько же стоят оригинальные. Оригинальные, ну, вот опять же, в магазине автозапчастей оказались, стоит 3500 комплект. Кстати, я их еще даже не установил. Ну вот, в принципе, вот все, вот они оригинальные. Вот, Шкода, все как положено. То есть сразу комплект и для водительской стороны, и для пассажирской. 2 штуки. Либо же подходит еще Bosch. Bosch 2150. Ну, так как я люблю все оригинальное, я в этот раз решил поставить оригинальную. Купил оригинальную. Разница в цене, грубо говоря, ну, тут 1000 с копейками, да. Попробую, если оригинальный не понравится, в следующий раз Bosch куплю. Ну, вот как бы тоже есть такой нюанс, так что имейте в виду, кто уже приобрел этот автомобиль, знайте, что подойдут либо Bosch, либо оригинал. Все остальное мимо. То есть все остальное вы просто можете только резиночку поменять. Так, что еще из того, что произошло? Печка. Печка начала свистеть, печка. Не знаю, что с ней происходит, чуть-чуть подсвистывать. Ну вот, сейчас приложу видео, я немножко записал. Вот там было немножко слышно, да, как свистит. Сейчас уже так не свистит, вот именно вот, когда регулятор крутишь. Сейчас свистит только когда и поворачиваешь, либо едешь по кольцу. То есть, ну, видимо, там печка, когда работает, вот эта крыльчатка вращается, и эффект гироскопа появляется. Ну, то есть, может быть, кто видел в физике, да, там, если ось, и на ней что-то вращается, то когда ось вращения будет меняться, все равно само вот колесо, оно будет в этой же плоскости стараться крутиться. Ну, эффект гироскопа. Я так понимаю, что в печку попадает жидкость, потому что это не всегда происходит, а именно когда там вот межсезонье, может быть, как-то, ну вот, или когда машину помоешь, или когда снег выпадет, может быть, даже. И попадает туда снег тает, или вода, и остается где-то там на поддоне, и вот она как-то вот подсвистывает. Ну, посмотрим, придет весна, если весной не пропадет, то на ТО как раз ТО буду делать, и пускай разбираются, в чем же дело. Заправляю сейчас только последние буквально там, ну, 1020.
начал заправляться только сотым бензином. На тему того, чем же заправляться, мне очень понравилось сотым бензином заправляться. Раньше я заправлял только 95-м. Почему? Потому что, ну, просто у нас не было бензоколонок, вот, ну, как вот, как говорится, в пешей доступности, да, в кавычках, чтобы я вот просто подъехал и взял где-то вот, мог приобрести сотый бензин. У нас была одна колонка, по-моему, где торговали им, и та была на выезде. Теперь же их стало несколько после того, как Татнефть реконструировала свои бензоколонки. Ну, кто не знает, я живу в Альметьевске, у нас здесь головное здание Татнефти. И, в общем, теперь сотый бензин в доступности, то есть куда не поеду, я могу его заправиться. Ну, более-менее нормального качества, Тонека. И вы знаете, ну, прям чувствуется огромная разница между 95-м и сотым. Причем, ну, как вот обычно, когда вы что-то сделаете с автомобилем, там, поменяете масло, вам кажется, ну, все, машина теперь у вас вообще прям летит, ласточка стала опять как новая. Ну, как бы у нас есть такой вот, кто постоянно водит, меня понимают, да, когда там даже поменяешь новую резину, поставишь, у тебя кажется, что машина быстрее едет, мягче и лучше. Но также здесь я как бы мог бы сказать, что это вот из-за моего мировосприятия так лучше, но нет. Даже жена, сидящая на пассажирском сиденье, она сказала, что да, машина совершенно по-другому начала разгоняться, то есть у нее появились низы, то есть раньше, когда ты газ в пол нажимаешь, внизу она как-то все равно медленно, не было динамики, пока вот, видимо, турбина совсем хорошо не раздуется. Теперь же она прям вот сразу стартует, сразу вот прям приятно, как она начинает двигаться. Плюс двигатель стал работать очень тихо. Даже когда газ в пол нажимаешь, коробка спорт, газ в пол, вот это вот разгон, даже в этот момент гораздо тише работает двигатель. И на холостых он стал ровно работать, так тик-тик-тик-тик-тик стало. Раньше как-то вот это все было как-то натужено, вот, ну вот, не было вот это вот как сказать, не знаю, как это передать, но, в общем, гораздо ровнее стал двигатель работать. Вот, и говорю, даже жена это заметила. Поэтому пользуюсь сейчас вот именно сотым бензином. Из приятного еще вот перегорела лампочка, вот, ну вот, фото приложу, да, передняя, правая, в фаре. И вот мне очень понравилось, что вот она даже сказала, мало того, что она сказала, что лампочка перегорела, да, окей, это даже, я не знаю, там, ну, практически все автомобили сейчас могут сказать, но она даже сказала, какая лампочка перегорела, то есть ближнего света, и сказала, в какой фаре перегорела, в правой, да, то есть, ну, мне это очень понравилось, вот насколько технологии идут вперед, да, ну вот и как бы сейчас вот те, кто еще не купил, а вот только рассматривают покупки этот автомобиль, я вот повторюсь, в других видео я тоже говорил, что покупайте сразу хорошую комплектацию. Ну вот как я шел к этим комплектациям, вот к этой комплектации, к этому автомобилю. То есть у меня был первый автомобиль ВАЗ-2115, да, ну вот он в люксе был, там все замечательно в нем, ну как в люксе. Люкс ВАЗ-2115 в пятнашке, грубо говоря, это был бортовой компьютер, и была обшивка на двери тут тканная, и электростеклоподъемники передние, и то только передние, задние надо было также крутить. Следующий, ну, автомобиль, когда я ее покупал, я сказал, что мне нужно. Мне нужно, соответственно, что-то произошло, почему-то стоим. Что мне нужно было в автомобиле? То есть мне нужна была коробка автомат, соответственно, и да, в принципе, и все. То есть, да, и вот там мультимедиа встроена, чтобы у меня все сразу было красиво и хорошо. Это я и получил, да, когда я покупал. Следующий автомобиль у меня был Chevrolet Cruze. То есть мне очень нравился автомобиль, коробка автоматическая была, там мультимедиа была какая-никакая, но она была, вот, ну такая, ну норм. Вот, мне было хорошо. И когда я на ней начал ездить, я понял, что мне не хватает полного привода, мне не хватает, соответственно, круиз-контроля и вот каких-то вот таких жизненных радостей, да, там парктроников задних или камеры заднего вида, и мультимедиа нормально уже с дисплеем, у меня была без дисплея. И когда я покупал этот автомобиль, соответственно, вот у меня коробка автомат, круиз-контроль, дисплей и все остальное, ну, то есть вот этот вот минимальный набор у меня есть.
Но когда у меня сломалось, те, кто не знает, я менял коробку здесь, вот на Кодиаке мне меняли, мне давали, ну, вот ссылочку оставлю здесь, мне давали Шкода Суперб, прокачана она после тест-драйва была, и там были опции, ну, в общем-то, вот, что теперь я понимаю, мне нужен обязательно адаптивный свет, то есть, который вот вращает при повороте, чтобы он был диодный, чтобы даже, может быть, лазерный, матричный, там это еще круче, еще лучше будет. Чтобы уже открывание задних дверей было электрическое и адаптивный круиз-контроль. Вот именно тот адаптивный круиз-контроль, когда у вас здесь дополнительный рычажок еще есть под рулем, когда вы можете вот выбирать скоростной режим, который она будет поддерживать, когда она будет в полосе держать. И вот это вообще космос. Это такой уровень безопасности новый, да, вот, ну прям не устану это повторять. Очень здорово. Да, кстати, про пятнашку я начал рассказывать. Эту пятнашку я видел в объявлениях, продавали. Сейчас, чтоб не соврать. То есть эта пятнашка у меня была 2006 года. Я ее продал с пробегом 225 тысяч или, да, где-то около того. И в 2019 году, в мае, ее продавали с пробегом 132 тысячи в Удмуртии, да? Вот. А в прошлом году ее продавали с пробегом 145 тысяч в Челябинске. Представьте себе, да, какой разбег, как машина молодеет на глазах. Так что будьте аккуратнее, если бэушные машины покупаете. Ну, в общем, заключение, да, к этому видео всему. До сих пор мне автомобиль нравится, до сих пор я получаю удовольствие от вождения его. Особенно вот в такую погоду, когда вот эта вот жижа, когда, ну, вот эта каша снежная, когда можно заходить в поворот, нажимая газ, ну, вот, чтобы закидывало немножко зад, да, у машины, и ты такой, оп, в заносе, короче, которым ты управляешь и едешь, уже заговорился. И причем я даже заметил такую тенденцию, все, кто на полном приводе ездит, многие также поступают. Ну, вот, в повороте нажимают на газ, чтобы корму забросило, да, назад. В общем, заговорился уже, давайте подведем итоги. То есть, в принципе, ничего такого сверхъестественного не произошло за это время. Пользуюсь, радуюсь, от автомобиля получаю удовольствие. И всем рекомендую, кто рассматривает покупки, покупайте. Не бойтесь, что-то произойдет с коробкой, она же у вас на гарантии, вам коробку поменяет. Ну и по большому счету, то есть вот это даже DQ250, слабенькая коробка, которая у меня стоит, но на ней всего 150 лошадей. Эту же коробку раньше ставили, я не знаю, там на РС-ки всякие разные, ну вот, и на все такое же. То есть более мощным двигателем, поэтому и там это все жило. Поэтому не переживайте, все отлично с этой коробкой, с автомобилем все отлично, на мой взгляд, неплохо. Да, есть какие-то нарекания, но это ничего страшного, то есть, ну, это нормально, что с автомобилем кто-то будет говорить, что с автомобилем что-то не так или не эдак, то есть автомобилей выпускается много, но у нас, блогеров или тех людей, которые говорят, что плохо, там, ну, что-то произошло, это единицы. То есть, ну, естественно, будет брак, вот так или иначе, с каким-то автомобилем. Ну, до следующего включения, да, об этом автомобиле. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем спасибо, что смотрели. Пишите комментарии, задавайте вопросы, буду отвечать. Всем спасибо, до свидания.